такой вот незатейливый камин получился из бута. Строился тихим сапом, не спеша, около месяца. Ну, можно было и за 2 недели построить, поскольку мы очень ленивые. Модульная труба на 200. Здесь будет все в брутальном стиле. Бревна, рубленая мебель. Здесь еще добавится полка из бревна. Вот так. Вот из этой груды отборного кирпича буду строить камин. Вот так вот незамысловатое основание под будущий под камина из старого бэушного кирпича.